Здравствуйте всем! Хочу показать, как определить, с какой стороны гудит ступичный подшипник. Слышно, что звук идет спереди, но с какой стороны непонятно. Для этого поддонкрачиваем автомобиль, чтобы колесо было полностью в воздухе. Вот, садимся. Ставим на пятую передачу. Заводим автомобиль. Вот, и раскручиваем, плавно отпускаем сцепление. Раскручиваем это колесо. Вот, раскрутили его до 100 каких. Вот, после чего включаем нейтралку и глушим, и слушаем. Слышно, что с левой стороны подшипник уже не рабочий. Вот, то же самое я проделал с правой стороны. Вот, там было все тихо, рабочий подшипник крутится мягко и без шума. Вот, значит, с левой стороны нужно менять. Сзади, как нету привода, подонкрачиваете колесо. В первую очередь проверяете на элемент шатки. Вот, и если ничего не шатается, дальше вручную быстро раскручиваете. И тоже слушаете. Рабочий крутится мягко, тихо. Тот, который не рабочий, создает посторонние шумы. Вот, если кому-то мое видео стало полезным, ставьте пальцы вверх. Всем спасибо и пока.